В день, когда студенты сдали сессию, а простой народ закончил пить, наступает зимняя депрессия. Да и как же ей не наступить? Мы же вам не Ленин и не Сталин, и не ведем гражданскую войну. Очень без депрессии устали мы. Наступай же скорее, ну! Хватит прыгать, нервы не казенные. Выжить без депрессии нельзя, скажут вам британские ученые, бороды унылые грызя. Нужен отдых, это знают многие. На маршруте должен быть привал. Вроде даже где-то в психологии кто-то умный что-то там писал. Хватит ржать и на работе вкалывать. Хватит петь корпоративный гимн. Хочется уже чего-то вялого. Потупить над чем-нибудь таким. Вспомнить, ведь сколько в жизни прелестей, радостей простого бытия. Скажем, посидеть с отвисшей челюстью, как вчера все утро делал я. Проведи рабочий день в прострации с остальными сонными людьми. Почитай статьи и презентации, и в статьях ни слова не пойми. Посиди мешком, чтоб слиплись органы. Разложи косынку и пасьянс. Тетрис не включай, он слишком дерганный. Не забудь, депрессия у нас. Словно зомби походи по комнате, пошурши бумагой на столе. Зимняя депрессия. Запомните, каждый год приходит в феврале. Подготовься к ней уже заранее, так примерно за недели три. С декабря ходи на заседание, но ни слова там не говори. Прекращаем хвастать интеллектами. Хватит делать морду кирпичом. Запусти дела свои с проектами, чтобы было погрустить о чем. Не мечись, в депрессии не мечется. Собирай причины для тоски. Зубы не лечи, пусть сами лечатся. Не стирай линялые носки. Главное, как следует запомните, должен окружать унылый вид. Разведи ремонт однажды в комнате и оставь бы звездки, пусть стоит. Поживи проблемами вчерашними, скучно, не заглядывая вдаль. А потом с начальством и домашними крепко, но со вкусом поскандаль. Помни, здесь как раз нужна агрессия. Все испорть, как тузик свежий снег. Ведь у нас же зимняя депрессия. Вы же тонкий, милый человек. Всех пошли, давай, тебе понравится. И надуйся на весь мир затем. Заходи, депрессия, красавица. Для тебя готово столько тем. Все болит, и ничего не хочется. Все достало, скучно, жизни нет. Сколько можно, и когда все кончится? Вот тебе примерный список бед. Денег нет, и не было. Не выдали. В мире нет получек и зарплат. Где последний раз мы деньги видели? 30 штук 2000 лет назад. Распахни окошко сайта с блогами и кричи из этого окна, оглашая интернет тревогами, что у нас говно, а не страна. И чтобы точно укрепить депрессию и настроить мозг на нужный лад, громко прокляни свою профессию, жизнь, коллег, друзей и всех подряд. И, конечно, тема есть отличная, от нее трепещет вся душа. Это наша жизнь. Ну, та, что личная. Та, что не бывает хороша. Хоть ты в браке или разведенная, муж, подруга, друг, жена, семья, над тобой небесное, бездонное, вечное пространство для нытья. Чтоб совсем пробрало, взяло за душу, вслух произнеси 100 раз подряд. Почему я до сих пор не замужем? Даже если пару раз женат. Нарисуй печаль, на лоб повесь ее, убедись, у зеркала легла. Все в тебе должно кричать депрессия. Зимняя депрессия пришла. Жри, тупи, вздыхай, кряхти и жалуйся. Ной и дребезжи, как старый бард. Ждем тебя, депрессия, пожалуйста, с января через февраль по март. Дорожим тобой, как свежей сплетнею. Ждем тебя, как пассажир трамвай. А потом весеннюю и летнюю, а потом осеннюю давай.